Добрый день, уважаемые друзья, уважаемые коллеги. Инициатива Восточное партнерство очень важна для государства Украина. В настоящий момент мы достаточно активно идем по пути евроинтеграции. И мы считаем, что все ресурсы, все возможности инициативы Восточное партнерство необходимо уже направить на реализацию конкретных проектов, развития регионов, инфраструктурных проектов, в энергетику, в транспорт. В настоящий момент мы достаточно активно ведем переговорный процесс с Евросоюзом по подписанию соглашения об ассоциации и по созданию зоны свободной торговли. У нас, скажем так, в настоящий момент фактически этот переговорный процесс идет пиковой фазе. И мы надеемся, что в этом году, к концу этого года, мы подпишем данные документы. Хотя есть еще проблемы и вопросы, которые необходимо будет решать либо на уровне экспертов, либо на более высоком уровне. И я хотел бы поблагодарить наших друзей, наших коллег из Польши за то, что они активно нам помогают в этих евроинтеграционных процессах. Спасибо.